Наше життя це стрим. Стрим коло Я не против. Наша краина наш Дим. вона на повтор, пуе турботы. Здравствуйте. Здравствуйте. Что расскажете, что обсудим? Ну, смотрела на вашего президента сегодня в Белом доме. Что-то выгнали его. Да, наверное. Как-то так получилось. Наверное, он оставит интересы Украины, а они не хотят, чтобы он оставил интересы Украины. Может так. Может личное что-то. Не знаю. По-моему, интересы Украины в том, чтобы мир царе, скорее заключить. И видите, как он упал. Смотря упался. под какими условиями. Если сдача Украины может... и мир, то как смысл было воевать? Украина войну проигрывает. Надо, как говорится, брать, что, что дают. Вот. Понимаю. А вы, да, вас, бы, вас бы, президентом Украины поставить, вы все по-другому сделали. Я был бы президентом Украины, я бы не довел бы до этого. Да, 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 да конечно. Все, все, дураки, а вы умный. А что? Что? Вы из России? Нет. А где живешь? В Испании. А, украинскую знает? Да, я в Украине родился. А ну, про что хочешь поговорить? Типа, Мы же какие-то темы интересны. Ой, да... Нет, темы даже интересны. Но я, я здесь остался почему-то надолго, потому что у меня остается Россия. И попадаются украинцы, которые думают, что я русский, и это всегда весело. А, вам весело, что украинцы, которые под э, ракетными ударами, под сиренами живут? Нет, мне не это весело. А я я весело, нет. как люди ведут себя. И они ведут себя? Вам весело от этого? Ну вы перекручиваете. Так чуть -чуть. а вы не могли бы как взять поставить Россию и они будут думать, что вы свой и вам будет весело от того, как россияне на своего реагируют. Нет, это я тоже делал. Угу. Странное, я странное явление. Вы почему? понимаете, да, что в Украине сейчас беда? Ну я уехал три месяца назад, конечно. Три месяца назад, почему вы уехали три месяца назад? Ну потому что я молодой, мне хочется как-то жизнь. Жить. А вам можно выехать? Не знаю, взятку платили. А, все, понял. А сколько взятку платили? Ну, это я бы пред... Не хотите, предпочел говорить. бы оставить. Жалко. Очень да нет, жалко. ну только просто, просто какая разница. Ну, 10 или 5? Ну, что-то. Среднее. 10 или 5? А, понял. Нет, просто зачем? Просто, есть, вы, просто спа интересно, спаслись? Стоит. вы спаслись, да? Получается. Ну, это такое громкое слово. Я просто просто уехал, чтобы, угу. чтобы иметь возможность. А в, вот это больше, слово свобод... воен, военно обязаны, вас не, не, ну, никак не касается военно обязанный. Обязанный. Никак не касается. Нет, слово обязанный меня в принципе расстраивает. А, влаштовые? Нет, меня оно разочаровывает и расстраивает. А, разочаровывает. Я... 3... Ты треш шесть меня в целом свите. Не втекать, а менять. Ты же личность, <гум> ты же можешь повлиять в будущем на то, чтобы не было военно обязанностей. Ну, Нет, не, это, это, это хорошая, хорошая идея, но м -м, я чуть, -чуть другой, другой ценности человек, в плане а... того, что у меня чуть другие. Я бы... То, что менять, это надо, но просто я не готов там свою жизнь тратить на чтобы что-то менять, ошибки каких-то других людей. А детей вы имеете или будете иметь? Ні. Ні, ну, no, Надіюсь будуть. Надіятися будуть. І вони будуть в цій системі, де всі зобов'язані. Чому? Ну, а воно ж не зміниться, ви ж не хочете змінювати цю систему. Аку систему? Ну систему, a де a хлопчики військовозобов'язані. Де? Я для цього і уїхав, щоб мої хлопчики не були Так, от Твої <зв 'язання> хлопчики, які I... народяться, вони будуть знов-таки військовозобов'язані. А чому? потому что в свете так працюет. Читай в той стране, где нет майя, заболевание Нет, ну это всегда меняется. В какой-то стране мог, может быть, потом может отменить, потом может появиться и так далее. Это же жизнь, здесь ну... может все меняться сильно. Но я буду стараться избегать в такой ситуации. Тем более, чтобы мои дети, им надо было, я знаю. И... Воевать или переживать за свою жизнь. То они и в заплатить, как бы... хабар в Испании и в чуть -чуть, там, где не будет войны, правильно? Ну. Вот ну, и... я думаю, в принципе, представить войну в Испании... Не конечно, Не, можно, конечно. Не, mm -hmm. ее можно. Всегда. Ну, нету mm -hmm. Но нет невозможно чего-то. Ну, разумеется. Я ну да. Не, ну вы, вы просто спрашиваете интересный вопрос. Это интересно. Mm -hmm. Вот да, э, интересно, такое да. я бы... Я долго искал. Да. Ну, я просто дивлюсь Жака Фреско. Иногда сейчас в последний раз смотрю. Не дивились? Кто с такой Жак Фреско? Ні, я, да, я знаю, але є така отривка. От, так отривки, которые... вот, і він проти армії, я ж теж проти армії, але при умові, коли система зміниться. Ну, бути проти армії, коли в країні війна, що Ні, ні я, не про те. я б не про те. Треба придумати механізми, щоб ніхто ні на кого не нападав, і тоді армії не потрібно. Звісно, ну, ну, але, так... але, але дивлячись на те, що робить Росія, це в людях заложено в... других людей. То-то, скорее всего, скорее всего, багатьох людей вот тут создается и черток, я их хочу Ну да, но, например, так можно сказать, это, это обычная ситуация, обычной войны, которой в истории было много. И нельзя же сказать, что то, что было, например, в Германии, в фашистские времена, это значит, что во всех немцах сидит. Убивать но они делали ужасные вещи. Но сейчас это абсолютно цивилизованная нация. Mm -hmm. И несмотря на то, что как бы в истории они воевали часто, всегда. Но просто должно прийти, прийти полная смена покаяния, и там, я не знаю, просто надо, как, как Моисей водить их 40 лет по пустыне, они, могут, может быть, забудут. Mm -hmm. Я не думаю, призвание. кто больше свободы имеет? то кто добровольно пошел на фронт, или вы, который добровольно втек? Мені здається, що в вашій парадигмі ви більше свободи маєте. О, я думаю, так. Да. Ні, О, ну, просто я завжди я, я вибираю свободу. Якби мені казалося, що там свободи більше, mm -hmm. мені так не кажеться. Ні, там, там, напевно, військо йде, доброволець це вольна людина, там воля є, а у вас йде свобода. Ви отримали свободу, а він отримав волю. Розумієш, в чому різниця? Не, Ні, розумієш? не розумієш. Воля це він сам вирішив, сам пішов, а ви. Ну, викладали... а я не сам вирішив? А ви вибрали свободу більш. Свободу від це разве не моє же рішення. Ну, ваше рішення, але там більше грала його воля. Він ну, вільний, як пішов, да? а ви, як, виходить, свободний. Можливо, так. Я думаю, просто над цими не поняттями Ні, це цікаво, але я здесь не согласен. Не згодні, я зрозумів. Но... Не, но ну это интересно, это как бы это мнение человека, это очень важно, но я, я просто не согласен, и поэтому я просто сделал свой выбор для себя другой. И мне кажется, что свободы здесь у меня больше, когда, угу. я, когда человек не воюет, и страна не в состоянии войны, там в любом случае всегда свободы больше, чем в России. воюющей стране. Но для воюющей страны это нормально, когда ограничиваются свободы, угу. потому что война, ни в какой войне не, не становилась свободнее, когда угу. она начиналась. Как, как вы думаете, что будет с Украиной? <связать> ну, <связать> это невероятно <связать> трудный вопрос. Я не, ну, я не знаю. Я не знаю. Я бы Но <связать> в прекрасном состоянии, чтобы ну, не, не существовало больше России, и она не могла забыл, нападать забыл. На, на Украину. Да, да. А, и, ну, и тогда и Украине будет шанс, потому что... Чи є у вас шанс повернутися в Україну, чи ви хотіли би, бо все-таки ви можете бути, як це називається, генофонд, покращувати? Можна. Чи є у вас шанс повернутися в Україну при умові, що завершилась війна, ви повернете, чи вже ні? Ну теж хороший вопрос. Я, ну, я ж тільки уїхав, і тут як би не ідеал, і я би з великим задоволенням вибрав довоєнну Україну, чим. Сейчас Испания И я бы с удовольствием жил бы в той Украине. И это было бы в сильно раз лучше. Ну, чтобы я, я же уехал, как бы от чего? Как раз от того, чтобы не ограничивали свободу. И если происходит ситуация, когда ее не, не ограничивают, ну, это просто трудно представить в ближайшее время. Я бы, конечно, вернулся. Это, ну, это... Саме зрозуміє сторона для мене. Ви, ви готові? Могу? Коли, при умові, що у вас є заробітки, готові віддавати частину коштів на безпілотники, чи якісь потреби ЗСУ, чи не готові? Угу. Ну, я зараз не отдаю. Угу. Не, не то, щоб кошти не кошти, краще. краще кошти, може бути. Більше грошей заробити. Ну, при учете того, что, например, моей маме не нужно будет ездить каждое лето в Грецию, чтобы работать, у нее будет все, чтобы, чтобы этого не маме делать. Маме будет это помогать. Е... ну, я разумею. Да. Ну, нет, это, это просто, не, это просто, я просто сейчас думаю в приоритетности. Да, да, Когда, как бы, приоритетность уйдет там с меня, с моих родственников, там, моих друзей, ну, там, ну, друзей, если нет. там какие-то супер близкие друзья, и у них тоже все будет хорошо, а. то тогда, если у меня будут деньги, то я, конечно, их буду направлять в ту Ті речі, которые я поддерживаю, і который я хочу повторювати. А, а ви, не, ви здорова людина? Ви здорова людина. В, в плане фізичного, здоров'я? Так, да, так. Да. Ну. Ну, по параметрам хороший. комісії мали би йти в військо. Ну, звісно. Ну, да. А дивіться, я а, я, а я хвора людина. Але я піду через те, що не буде добір. Через, ну, от ви втекли. А я, а я піду хвора людина на фронт. Тому що ви не підете. Ну, це ваш Чим більше вас втекло, тим більше шансів, що я буду на фронті. Ну, я вночі не, не бачу. Але в мене є шанс піти на фронт набагато більший тепер, бо, бо ви втікаєте. Ну, так, а якби б у вас була можливість уїхати, ви б не уїхали? О, я не можу бути на вашому місці, я не є військово зобов'язаний на даний час. Я не можу... А ні, ну я-то тоже на військово зобов'язаний. Если ви ж спросили про фізичне здоров'я, мог, мог би я пойти, но у мене возраст не призовний. Тобто мене меня не призвали. А, ви молодший просто. Я зрозумів. Ну да, ви ж молодший. Тобто вам до 25 років. Да. Блін, цікаво. Ви користуєтесь паспортом України в своїх цілях, но ви не хочете бути військовозобов'язаними. Цекало. Ну, нет, я тоже то же mm -hmm. дело не хочу. Опять же, мы возвращаемся к приоритетам. Yeah. Я в жизни своей только отдаю как бы всегда приоритеты. Mm -hmm. Ну, в принципе, всегда человек отдает приоритет. Mm -hmm. у, вас, у вас как бы свое видение и свое понимание mm -hmm. как бы, мира. И у вас приоритеты другие. Поэтому yeah. вы называете то, что я уехал, убирал. Текач, mm да. -hmm. А то, что... Вот, yeah. да. вот. И это просто... и ваш приоритет там другой. Mm -hmm расстаться Но просто это просто потому, что так сложилось. Вы были в одном информационном поле, я в другом. Вы там у вас у вас по другому было окружение, которое сейчас вас окружает. У меня другое, и поэтому мы просто разные с вами люди. Я но разумею. от этого, ну, ну и ладно, это уже такое, да? Я, я хотел сказать, что не не вы, не я, не плохой человек, но может да. быть вы не согласитесь. Но и не вы, ни я не я не хочу воевать. Я тоже не хочу. Ні, я тоже не ну, хочу, ну, я, я, я готовий, що мене можуть призвати, але я не хочу, я, це не моє, я зброю не хочу тримати. Ну мне кажется, это нічого, як би воювати, це прям не будет. Ні, там орки нападають, це их, вони ж прям щиро кажут, що, що їх, це їхній хліб. Ну, это идиот. Іди... А это... на рахунок того, що ми з вами однодумці, що хочемо розвивати Росії це було б ідеальний варіант, щоб вона сюди не лізла, щоб вона була слабка. Я думаю, це класно, щоб ми з вами однодумці в цьому. А просто это, это ну, не то, що трудно бути неоднодумцем, если, ну, если чоловік как бы, адекватно смотрить на мир. Це да. вже всегда очевидно, хто агресор і кто, кто жертва. Тоді, кто, тоді прав, в Іспанії створити э, розумних хлопчиків. Щоб вони зламали систему, раз ви не хочете ваші діти, щоб зламали систему, і в цьому світі ніхто не воював. Ну, От це буде. Ну, yeah. no, ладно. Добре. Ну, я сподіваюся, їм не прийдеться нічого ламати, вони просто будуть yeah. жити. Добре, так. Тільки знай завжди, коли ти смієшся над українцями, знаєш, що вони під ракетами і під е, сиренами. Це собі десь. Ну, це ж не відміняється факту, що я теж українець, я теж під ракетами був. Я сміюсь не над українцями. Але над реакции украинцы. Да, потому что они думают, что я русский, и это только реакция. Я же не смешно с человеком, потому что он украинец. Это важный момент. Да, просто это такое. Собі... Можно передернуть и будете... просто это по-другому претензии. Как будете просто... собі Но... шукать жінку, то выбирайте садистку. Берете садистскими нахилами. Почему? потому а, что это схоже на мазохизм то, что вы робите. Приходите до украинцев, смотрите на реакции и кайфуете то, что вас поливает брудом. Не, кайфую я только от того момента, когда человек понимает, что он сейчас оба человека, который на самом деле не русский, а украинец. И поэтому и это всегда интересная реакция, они да. разные. Да, все я пишу. Сейчас. Наши былых и